снег повалил. Все-таки хорошо, хоть венчик есть. Все-таки веники. Как я раньше мать заставляла нас веники. Иди-ка, Сережка, веников наготовь. О, пойдешь за колхоз веники готовить. Из полынь нарвешь. Вот. И чернобыльника нарвешь. Но мне все-таки нравится больше из полыни. У них запах, и когда вот все подметаешь, ой, и дома, и запах от них, ой, не надышишься. Пойдешь, бывало, за этот колхоз. Штук 20 наготовишь. Вот. Из полыни чудо. А полынь уже жесткая в это время, зимой. Она еще в августе мягкая, а вот уже, ну, лучше, конечно, рвать, наверное, надо в октябре. Она уже и силу возьмет, и все. Вот. Пошел, бывает, за колхоз, пойдешь, елки-палки, вот. Идем, я помню, пурга была, пошел за вениками, вот. Вот. Рву веники. Заяц как выйдет только. Русак здоровый. Кудрявый аж у него загривок-то. Интересно. Куропатки следы. Вот. Все метет. Ой. Вот все-таки вроде снег. А сколько у снега разных названий? Идет, идет снег. А что такое снег? Есть пурга, метель, вьюга, пороша. А у охотников сколько этих названий? Мертвый порош, когда снег заканчивается под утро, и у зайца короткие следы. За деревней, бывает, пойдешь, следы у зайца. У русаков, у нас русака много, и вот у них следы короткие, сразу находишь, раз, ее хоп, хоп, по ушам, готов. Ой, венечки, вот. А метель, да, метель, она такая интересная метель. Ой, метель, это чудо. Метель это поэзия. Я просто метель вот сам вот до такой степени люблю. Сколько в ней всего таинственности. Сказочный, вот вообще это сказка просто метель. Вот. Да, особенно в нашем краю, в нашей деревне. Вот я помню, не было ни трасс, ничего, транспорта не было никакого. Вот. И вот бывает сток сена. У нас бывает стога сена. Вот. Бывает сток из солома, бывает люцерна, бывает вот всякая трава. И стога, они все почтые. Что такое почтый сток, даже, может, и не знает. Это когда уже сток постоянно даешь телятам, корове. Вот. И каждый день таскаешь, и от сена запах идет. И вот бывает, оденешь шубняк, ночь, глаз кали, она воет, свистит. Кто метель выйдет, по улице пройдет, то за село зайдет, то вокруг деревни пройдет, и тебе кажется сказки, где-то там волки воют, и фонарь качает, а свистит. Ай, я пацан, я любил эту метель. Оденешь шубник, с печи слезешь валенки и в сток бегом зароешься в этом стогу. И только так она свистит, фонарик где-то там чего-то, и тебе столько мыслей, и только аж заснешь. Ой, блядь. Ой, аж слюня. Вот капает изо рта слюня. Вот. Интересно просто. И так разоспишься, не знаешь, сколько времени. И только слышу: Сережка, замерзнешь. Идет мать. Сынок, иди домой, замерзнешь. И вот, а ты как это там, куропаткой в этом снегу, собака лежит лохмата, придет тебе жулик, интересно, лохматый был кобель, жулик. Вот сядет, около тебя ляжет и тоже наслаждается. А метель прям, а здесь по две-три стороны тепло, а ветер оттуда, и вот свистит, он ходит, темно. Ну, вот, и вот в этой сказке ты, бывает, лошадь проедет, ну, запоздалый возница какой-то там, может, он с разъезда встречать кого-то ехал, и только лошадь, только скрип полозьев такой, какой-то, в метели у нее особый скрип полозьев, не в мороз, а в метель еще она мягкая, и проедет только, и хомуты скрипят, и где-то растает, вот в этой метели, как призрак этот
Лошадь, давай, проедь ты все. И про метель сколько стихов, сколько песен, сколько, я помню, даже вот люблю музыку Свиридова, «Метель», сколько от нее всего прекрасного, ну, воспоминаний. У меня вот тоже вот стихи есть. Метет метель. Вот такой стих есть. Метет метель, а мне не спится. Мне не лежится на печи. Я одеваю полушубок, тихо, тихо, и выхожу во двор в ночи. Шумит, кружит, и воет непогода, занесены все стежки и следы. Хочу я в почтом стогу укрыться, свою мечту с метелью пронести. И вновь гоню гнедых коней упряжку, саней полозья режут косы снег встречной. Я еду на свидание, нараспашку, и мысленно целую образ твой. Открыл глаза, а это пес дворовый, меня так робко в морду языком. Ну что, замерз немножечко бреховый? Иди ко мне, прикрою шубнячком. Какой приятный запах сена, снега. Завыла заколицей вновь, поливая жуть. И снятся те же кони, те же сани, и юная любовь к тебе придумана чуть-чуть. Чайкот надо выпить горяченького. Иван-чай, люблю Иван-чай тоже. Хороший. Бывает, попьешь Иван-чайку, что-то попишешь, напишешь. А все-таки воспоминания интересные. Сейчас, конечно, вот и про метель, и про пургу, наверное, люди не знают. Вот. А метель, ее сейчас даже метель, звук метели уже никто не услышит, потому что экология, она, конечно, нарушена. И вот шум, сейчас вот возьми эхо в лесу, вот раньше, эхо. Эхо идет. А сейчас и раз, и эхо кончается. Видно, или шумовые эффекты много, самолеты, вертолеты, там машины, город. Все это шумит, и эхо, может быть, нет, он подавляется. И метель тоже была. Она прям свистела, метель раньше. Вот она прям то по дороге пройдет, то уйдет за дом, то в поле. Вот. И вот идет пурга такая, не пурга, а метель, она, это снег особо, пурга это крупный снег. А бывает снег еще, но их много разновидностей снег. Бывает он перед оттепелью, он один снег, это другой. Но метель, она самая поэтическая метель. Она свистит, сколько сказок. Мне кажется, что в метель где-то там волки. У-у-у-у-у. Такая страсть идет. Да мы еще пацаны, все было как-то таинственно, после еще по наших рассказах, да еще, ну уже первая любовь как-то была, еще юношеская, слюньки текут. Не, метель это удивительно просто, удивительно метель. Я просто, этот, ну вот, у русского человека метель, ой, ну, круче, наверное, ничего нет метели. Вот. Зимний вообще пейзаж, вот. В деревне были все одинаковые, дома все одинаковые, серенькие, никаких таких вот не было замков, чтобы стояли. Все ровные дома, и люди все ровные были, вот. Больше читали, больше созидания плохом не думали. Ой, какое время было прекрасное, а. Даже с метелью можно связать то время. Гениальное просто время. Все работают, у всех работа. Вот не работаешь, может болеешь, может чего-то. Врачам чего-то у нас в Пильну ездили. Все было доступно, все было капитально. Председатель колхоза, ой, Екатерина Федоровна, Климкина, Царствие Небесное. Какой человек был, а? Все одинаково, все ровненько жили, всем хватало.